Здравствуйте! Сегодня я расскажу вам о любимых ароматах моей дочки. Дочку зовут Марианна, и она любит сладкие ароматы. Вообще вся сладость на наших парфюмерных полочках – это практически все ее любимчики, либо ею самой приобретенные, либо подаренные ей с учетом ее предпочтений. Сегодня я расскажу вам о двух ее безусловных фаворитах. И первый – вот такой вот красивый, яркий и, наверное, достаточно уже всем знакомый – это Trussardi Sound of Donna. Это концентрация Eau de Parfum, год выпуска 2018. В общем-то, аромат достаточно молодой. И купила она его именно в год выпуска. И очень активно им пользуется. Вот посмотрите, насколько активно. Бутылочка, конечно же, не очень прозрачная, но все равно видно, как мало уже там осталось за это время аромата. Она говорит, что этот аромат универсален. Когда не знаешь, что надеть, надевай его, и все будет окей. Ярко, красиво, весело, оптимистично. Ну, почему бы нет? Потому что аромат очень вкусный. Я в этом аромате слышу взбитые сливки, зеленый миндаль, пачули, гелиотроп, туберозу и сандал. Вот вы знаете, сначала это вот такой вот десерт. Что-то там орешки, взбитые сливки, а потом появятся цветы. И вот что очень мне нравится в нем, это звучание гелиотропа, звучание дорогой пудры. Аромат хорош тем, что придает уверенности в себе. Возможно, именно это интуитивно чувствует в нем Марианна, и именно за это она его любит. Он однозначно заражает оптимизмом. Вот, например, сегодняшний факт. У меня на столе приготовлены два ее любимых аромата. Она вбегает ко мне, хватает именно Trussardi, пшикает его, потому что день выдался сложный. В общем-то, наверное, вот этот заряд энергии, который дает ей этот аромат, ей был очень нужен. Я этот аромат не ношу, хотя я говорю, что есть нотки, которые мне в нем нравятся, и прежде всего это пудровость гелиотропа. Но вообще этот аромат никак не мой. Я в последнее время, кстати, тяготею к тяжелым ароматам. Вы, наверное, обратили внимание, это из моих обзоров. Но при этом отдаю дань уважения красивой парфюмерной композиции, созданной домом Trussardi. И аромат Sound of Donna, конечно же, достоин того, чтобы мы его повторили. Тем более, что он помогает моей дочери чувствовать себя в этой жизни более комфортно. Второй аромат – это Paco Rabanne Pur XS. Безусловно, этот парфюмерный дом – один из лидеров в люксовой парфюмерии. Мало кто может устоять перед роскошными творениями Paco Rabanne. Наверное, у всех в памяти Ультрафиолет, Black XS, Олимпия, Леди Миллион. Ну и вот такой красавец Pur XS. Нереально красивый и гармоничный во всем, начиная с коробки. Коробка бархат с золотым тиснением. Приятного, припыленного. Розовый цвет, цвет пыльной розы, так скажем, да? Ну и, конечно же, флакончик. Флакончик произведения искусства. Мягкие грани, розовый цвет, градиентом переходит черный, который сливается с черной пробочкой. Золотая отделка, золотые буквы и золотая змейка, обвивающая флакончик. Изумительная, конечно, змейка. И, в общем-то, она есть только на флаконах большого объема. На 30-ке, а до него у нас была 30-ка, змейки нет. Но вот такой маркетинговый ход. Хотите змейку, покупайте больший объем и платите больше. Ну, почему бы и нет.
Первый флакончик, 30-очку, мы износили очень быстро. Я вам, кстати, его недавно показывала. Пустой настолько, что даже трубочка вся сухая в нем. Вот поэтому купили 50, потому что 30 его, ну, очень-очень мало. Потому что Pure XS – это гормон серотонин. Это веселье, это счастье, это хорошее настроение. В его пирамиде иланг-иланг, ваниль, попкорн, амбретта, сандал, персик, кокос и янтарь, древесный янтарь. Вкусно, ванильно, чуть солоновато, потом нежно-кокосово и мускусно. Иланг-иланг здесь изумительный. Он сладкий и вязкий, но при этом абсолютно ненавязчивый, дурманящий и чарующий. Ваниль вообще в представлении, конечно же, не нуждается. Ваниль здесь очень чувственная и аппетитная. О ноте попкорна хочу сказать особо. Если бы вот не она, наверное, аромат не был бы столь примечательным, был бы более банальным. Солоноватая нота попкорна дает аромату особый шарм, конечно же. Кстати, дочь иногда шутит, мышками пахнет. Вот эту мышкость и придает, конечно же, нота попкорна. Ну и особо мне хотелось бы отметить такую составляющую этого аромата, такую составляющую, как амбретта. Дело в том, что амбра – вещество дорогое, и добывается оно из желез, насколько я помню, кашалота в пищеварительном тракте у него находящихся. Но амбретта, она делается из семян растения, что-то, по-моему, из семейства мальв. Вечно зеленый какой-то там кустарник. Так вот, здесь не амбра, здесь амбретта. Так что в производстве Pure XS еще и не пострадал ни один кашалот. Что, конечно же, факт очень-очень замечательный. Но при этом отличить амбретту от натуральной амбры практически невозможно. Итак, подведем итоги. Вот два аромата. Оба аромата красивые, оба аромата сладкие, стойкие и шлейфовые. Оба они антидепрессанты, то есть оба помогают жить. Первый, вот этот, не мой, но вот так уж у меня с ним не сложилось. Второй, вот этот, люблю. Но оба они, я повторяю, любимые ароматы Марианны. Sound of Donna используется чаще, Pure XS используется реже. Методику выбора, по какому принципу она их выбирает, я не знаю. Но, может быть, никакой методики нет, чисто интуитивно. А может, тот, что ближе стоит. Не знаю. Сказать ничего по этому поводу не могу. Вообще, дочь у меня человек настроения, и до сих пор для меня загадка. Хотя я знаю ее вот уже почти 30 лет. Ну а с вами я ненадолго прощаюсь. У меня для вас еще много сюрпризов, много рассказов. Поэтому до встречи на канале. Всем вам добра и счастья.